Так, мы приехали исправлять свои ошибки. Вот заказчик вот так сделал, я ему посоветовал трубу асбестовую метр. здесь будет крышка. Все закрываться плотно. Типа вот так. Все четко, красиво, удобно. Ждем, пока мы закончится вода. Так, качаем мы уже целый час. Вода течет уже почти чистая. Вот смотрите. Насос качает 6,5 кубов. Уровень был вот так. Сейчас столб стоит примерно на 10 метрах. То есть за час сантиметров 30 упал уровень воды в трубе. Вода прибывает, ну и по-маленьку откачивает ее. Доставать трубы пока мы с не будем, потому что вода прибывает и насос качает 6,5 кубов в час. Ну и постепенно стол воды чуть-чуть падает. По миллиметру, наверное. Ну, за час 40 сантиметров упало. Ожидаем. Может надо меньший насос поставить, не 6,5, а 4 куба в час. Ждем, пока мы не достаем трубы. Проблема не в том, что уровень падает или что. А заказчик говорит то, что когда выкачивают всю воду, потом через 5 минут она выкачивается обратно, вся. Стол воды набирается, через 5 минут откачивается. А вот когда постоит всю ночь, тогда качает долго около 2 часов. Ждем, пока мест закончится. такая редиска в заказчика ждем качает то есть вода прибывает и и у стол воды падает и примерно через 2-2 с половиной часа ее откачивает там наверху шланг открытый и сюда вниз течет вода тоже вот таким напором. Вода уже почти чистая. Внизу открытый такий самый шланг. Может я подобрал насос неправильно. 6,5 кубов это много. И там вверху так само течет шланг. Емкость набирается. уже два часа качает. Столб воды постепенно падает. Заказчик хочет перебурить, я советую поставить меньше насос, чтобы качало бы хоть бы куба 4. Так, ребята, я зашел в теплицу, потому что сильный ветер дует. Кому интересно дальнейшая Процедура этой скважины хочу объяснить в этом видео. Короче, приехали мы утром в 8 часов. Включили насос, ничего не делали, не продували. Свой насос не опускали. Включили его насос, который качает 6,5 кубов в час. И ждали, пока закончится вода. Померили уровень воды скважина 22 метра, уровень воды стоит, ну, столб воды стоит на 9 метрах. Мы прождали час, прождали 2 часа, уровень стоит на 9 метрах, упало только сантиметров 20-30 где-то воды. Заказчик, короче, отсоединил шланг, чтобы шланг был коротенький, чтобы быстрее начало выкачивать. Прокачало где-то полчаса отсоединенный шланг, уровень упал на метр, то есть на 8 метров стол воды стал 8 метров. Потом не было уже где наливать возле скважины, он решил обратно подключить, чтобы край огорода не шла вода. Уровень обратно поднялся на 9 метров. То есть стол воды не на 9 метров при рабочем насосе. Мы прождали 3,5 часа. Он пошел до соседа, попробовал соседа воду, сосед принес воды своей, вода тоже питьевая, точно самая, сосед пробовал и он, есть привкус но там еще глина чуть-чуть идет хоть и вода визуально уже чистая короче еще раз мы замерили уровень стоит на 9 метрах, вода не падает, и насос качает 6,5 кубов в час я ему предложил поставить свой насос или слабше я взял два насоса слабее, который качает 4 куба и который качает 2,5 куба. Он говорит, мне именно такой на спор надо. Мы просидели 4-3,5 где-то часа и уехали. Ну что делать? Мы не продували, не доставали трубы, вода идет. Конечно, он поговаривал, хотел отступить 5 метров и пробурить скважину рядом. Я говорю, меня засмеют бурильщики другие, потому что это не в скважине дело. Это насос я подобрал чуть-чуть не так. Хоть он и не выкачивает сейчас. Просто надо слабший насос. Ну, конечно, он так как бы в сомнениях. Мы уехали, говорит, ну, главное, чтобы этим насосом не откачивало воду. Короче, все нормально. Я даже не знаю, что произошло. Наверное, вывод с этой скважины какой. А тот, что мы своим насосом, который качает 2,5 куба в час, прокачали всего лишь полчаса. Пошла чистая вода, и мы переставили уже на юго. И когда 6,5 часа усиленный насос качал мощным, потянуло верховодку, и поначалу вода ишла шла соленковато, а при конце и фильтр забило. Потом три дня он не включал насос, и мы сегодня понедельник поехали, включили, и фильтр, наверное, прокачало верховодку сверху глиную затянуло. И уже все, уже верховодка не поступает ни в скважину, ничего. Вода уже идет именно с того пласта, на котором мы ставили фильтр. То есть чистая, вкусная и не заканчивается. Вот у нас уже редиска. Вот такая вот редисочка. Через месяц уже будем рвать редисочку. Все, всем спасибо, кто смотрел мое видео. Извините то, что я снимал 3 минуты и одну редиску. Мы устали немного, хоть мы там ничего не делали, но морально устали, потому что объясняли человеку, человек нам пытался объяснить что-то. Но главное, что все хорошо. Если вечером не позвонит, он не скажет, что не закончилась вода, то все будет хорошо. Все, всем спасибо за просмотр. Если у вас какие-то свои есть мысли, пишите комментарии, я с удовольствием отвечу. Может, что-то посоветую, может, вы мне что-то посоветуете. Все, всем спасибо.